ловлю рыбу на ручье. Небольшой ручеек перетекает из озера в озеро. Количество рыбы здесь на мелководье просто зашкаливает. Стайка ходит туда-сюда. И как только на нее наткнешься, отбоя уже не будет. То есть количество такой красноперки здесь явно будет зашкаливать. Рыбы водятся на все. Другого слова подобрать трудно. Тесто, хлеб, опарыш, червя. Все что угодно. И чем больше наживка, тем крупнее будет рыба. Мелочь, пока она ее не стащит, эту наживку, так и будет трясти. Стащила. Главное было вовремя подсечь. Нужно сделать несколько шагов вперед, но в принципе будет все то же самое. Количество рыбы явно превосходит количество наживки. Чтобы найти наживку, ей не надо много времени. Буквально несколько секунд. И все. Она готова. Счетчик желательно с длинным цевьем. Потому что глотает капитально.
такая рыбалка на ручье.